В Зауралье обсудили перспективы развития молочного животноводства. Итоги селекционно-племенной работы с самой продуктивной молочной породой коров – черно-пестрой – стали главной темой масштабного координационно-методического совета по совершенствованию черно-пестрого скота. Он объединил представителей племенных организаций, работающих в 7 субъектах России – республиках Башкортостан и Удмуртия, Пермском крае, Курганской, Свердловской, Тюменской и Челябинской областях. Состоялся 60-й юбилейный совет в Шадринске при поддержке правительства Курганской области. Курганская область, вы знаете, что имеет давние традиции сельскохозяйственного производства, да и ее образована она была в 1943 военном году для того, чтобы снабжать как раз Урал продовольствием, ну и советскую армию тоже. Участники совета обсудили способы совершенствования племенных и продуктивных качеств крупного рогатого скота черно-пестрой породы. Каждый регион поделился опытом работы в области племенного животноводства. Выступили ученые и ведущие специалисты племенного дела Урала. Впервые на совете в Зауралье присутствовала вице-президент Российской академии наук Ирина Донник. Она отметила, что прорыв в животноводстве возможен только в содружестве с наукой. В ходе совета за высокие производственные показатели наградили лучшее хозяйство. Корова-родинка курганского предприятия «Глинки» стала лучшей в Зауралье. За год буренка дала свыше 14 тысяч литров молока. Продукцию своего предприятия «Глинки» представили на выставке дегустации. Завод выпускает молоко, ряженку, кефир, йогурты, сметану, сливки и масло. Вся молочная продукция приготовлена из натурального молока, потому что у нас свое стадо чернопестрого скота, 400 голов коров. И все молочко, которое мы получаем от них, мы полностью перерабатываем сами. Координационно-методический совет работает на протяжении 60 лет. Все это время молочное животноводство на Урале успешно развивается. Растет молочная продуктивность, увеличивается поголовье коров. Курганская область занимает первое место в Уральском федеральном округе по производству молока на душу населения. Добиваться таких показателей и держать планку совсем непросто. Работать в животноводстве очень сложная работа, и она связана с многими трудностями. Это и человеческий фактор, это и природные условия. Вот в этом году природные условия, они не очень благоволят развитию животноводства, потому что поздняя затяжная весна. Затем вот сейчас идет заготовка кормов, а дождливая такая погода. В завершении совета участники обменялись мнениями и приняли решения с рекомендациями в деятельности племенных и товарных организаций, научно-исследовательских учреждений и органов государственной власти.